Самая страшная ситуация, которая произошла в моем детстве, случилась, когда я ночью проснулся, чтобы сходить попить водички. Я захожу на кухню посреди ночи, а там посреди комнаты лежит мама, лицом в пол. Ночью, в темноте. Мне стало очень жутко, я шепотом такой типа: «Мама, мама, все хорошо». А она ничего не отвечает. У меня такая истерика началась. А мама встала и сказала: «Влад, не ори, пожалуйста. Я подслушиваю, как соседи снизу ругаются. Очень прикольные маты у них. Не мешай, иди спать». У меня 2 недели потом кошмары были.